Котику понравилось на солнышке лежать, греться. Да, на той квартире солнце у нас редко светило в окно, потому что была восточная сторона, только с самого утра. А тут у нас южная сторона, да, кот? Тебе-то хорошо. А мне приходится шторкой окно закрывать, чтобы в глаза не светило. Да, кот? Мгм.